Не, нормально все. Фокусник Данилин. Ну да, что-то недавно этот фильм вспоминал. Угу. У нас получилось там изображение? Да, ну отлично. Лицом да. вверх? Ну, без разницы, чтобы просто полностью целиком под воду ушла и все. Все? Равномерно по всей плоскости, как будто, знаете, такой снежок на этот самый. Угу. Смотрите. Здесь тут начинает быть изображение, и мы его... Но здесь нажимать уже, да? Ну, не сколько нажимать, сколько такие вот движения вот... видите, да? Вот они. Они легкие, но они... Надо просто почувствовать. Угу. Замечательно. Да, вот так вот аккуратненько. Главное, чтобы она не упала. Угу. Отлично. Ну, просто отпускаете ее. Ага, очень хорошо. Ну, наверное, хватит уже его мучить для первого раза. Просто поднимаете лист аккуратненько. Хватит. Видите, да? И он у вас, то, что было на изображении, оно все перешло на лист. Вот. Вот так. Второй раз уже будет лучше изображение наноситься. Красочки погуще возьмите уже. Можно. Выделите там, да? Она будет более укрывистая. Давайте. Когда краска по суше, она более контрастная. Вот. А потом уже начинаем доставать оттуда изображение, и оно... Видите, да, второй раз она уже другая. Она уже по-другому ложится. Она как бы набрала силу. Я раньше вообще первые там 2-3 экземпляра делал вот что называется макулатурные. Видите, да, можно красочку доставать. Небо подрисовать. Там с той стороны там что-то живет. С той стороны набережной. Домик. Ну да, вот такая вот картинка. Криво я пошел. Ничего страшного, нормально. Мне кажется, отлично. Ну, наверное, и все. Угу. Ну вот смотрите, да. она вот такая получилась, вполне нежная и замечательная.